Во сколько нам обошелся ремонт, чтобы с нуля сделать такую дофаминовую квартирку из Pinterest? Часть первая. Кухню я проектировала по референсам из Pinterest дизайнером. 245 тысяч, это без учета техники. 3 шкафа также спроектированы дизайнером по моим референсам. 280, 255 и 180 тысяч. Кондиционер 85, электрика 12, пол 40 тысяч, стены тоже 40 тысяч. Освещение, мама дорогая, 200 тысяч. Сейчас подведу итог первой части, а вы напишите, дорого вышло или нет. Итого у нас получилось 1 миллион 337 тысяч. Это без учета техники, мягкой мебели и разных уютных штучек с Wildberries, стоимость которых я расскажу в следующем видео.